А доброго дня, утра. У нас тут электричество рубанули, потом дали. Вчера я камин не топил. Плюс 6 градусов. Так, сейчас походу опять рубанут электричество. Пойду дверки собирать. Будем. Хочу быстрее подвесить и потом уже затоплю дверками. Вообще. Жизнь хороша. Регуй. Когда-то мне ветер надо было, не надо мне. Легко реанимировал. Понятно, что надо заливать стал. Шуточка. Ничего не от фото. Хорошо, когда есть ровные части, да? Этот стол делал специально. 90 градусов здесь идеально. Ну что, работает маска? Работает. Ну вот, ребят, вот такая вот штука-дрюка. Проблема в том, что там шов у меня толстый получился, да, козырненько, да, раз открывается, раз закрывается, плюс регулируется. Ну ладно, сейчас мы ее обточим, обработаем, вторую сделаем, обточим, обработаем и пойдем припетливать. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes just open the door. Ну, накалена, блин, прожог с стороны, и она туда. И она секунду не дает плотно прижиматься. Как бы там чуть-чуть, но мне вот не дает покоя. И сейчас я, знаете, что буду использовать? Вот что, я сейчас носиком уроню все, вот это поваляю. Буду долго поднимать. Хочу вот так вот носиком спилить. Поняли, да? Мою мысль на расстоянии. Ха-ха-ха. Так, попробуем. Так, я так понимаю, надо докупить всяких пилок. Вот сейчас коснулось, надо бы по металлу тоненькую, узенькую, маленькую, миниатюрненькую. А, вот свет есть, ё-моё, понимаете? Вы понимаете, что это за фигня? Ой. Вообще, вы понимаете? Офигеть! Вот вам еще пример. Я сфоткаю, фотографию приложу, потому что камеру туда не заберусь. Сейчас точим все. Красота. Добрый дел мастер, с похмелья зло. Ну вот, ребят, смотрите, получилась такая. Здесь шов целиковый оставил. Понятно, все снял. А тут вот так сделал. Пошире, две мелкие. Ну, слушайте, хочу в металле оставить, не знаю, будет свести она покроется налетом все равно. Она какой-то краской покрыта, не знаю. Пока пускай железо будет. Может, железо потемнеет, так почернеет и будет очень прилично выглядеть. Пойдем вторую сейчас сделаем.
И пойдем устанавливать. Ну вот и готова и вторая. И причем я ее быстренько сделал. Потому что уже все было понятно и ясно. Шов я здесь мизерный наложил, чтобы не шептачивать. Я только учусь. Я еще не совсем волшебник. Пойдем обточим. И пойдемте устанавливать. Ну смотрите, да? Блин, ее и так согнуло. Ну ладно, да я думаю этого не видно будет. Блин, хотя сейчас он приложишь. Ух ты, она как горбом. Все сотворил. Бля, замерз нахрен. Вот, она вторая фиговина такая. Выпрямить осталось, короче, слишком горнуло. Стекло встает, но мне так не нравится. Вот такие две штучки-дрючки. Вот я дрюкал это, да? Знаете, в итоге придет к тому, что я сделаю сюда накладки, полоски хочу. Такие широкие. И все мои пыхтелки коту под хвост. Сейчас самое главное выставить петли ровно и все. На улице торнадо. Ладно, я все перенес сюда. Сейчас буду мудрить. Ну слушайте, по месту вроде ничего смотрится. С петлями мудрю. Короче, утоплен не хочу, по ходу дела вот так вот сделаю, она будет вот здесь вот напротив. И выпуклая вот так вот. Все их делаю и выпилю все уголки. Она будет открываться, получается, на эту сторону и дистанцировать. Все должно получиться правильно. Как-то так. Ну чё, как он, да? Чё, попробуем? Ну да. Низ я подогну, приварю и потом вверх-вниз подрегулирую. Блин, здесь на руку было пилить еще. Блин, страшно, я ненавижу такие вещи пилить. Без чехла еще. Жесть. Это было с руки. А здесь против шерсти и вверх летят искры. Я фиг знает как вообще, блин. Наконец-таки. Господи, это самое, блин, сложное. Здесь я нарезал много, потому что наизнанку пилить убирается. Все, стало валить. Только энергии затрачиваешь, когда зубы сдавлены, стискиваешь. Ну что, приварим? Приварили. Попробуем профиль не прожечь. Вроде пристрал. За что люблю сварку? Маленький серк
И все держится уже намертво. Второй комплект ремонт давайте. What did happen to the last 10? I ran away with my life, fast forward, never turn back again. Ну что, момент истины. Телефон орет, сумасшедший. Попробуем открыть. Опа, что отвалилось. Я же говорю, в петлю будет упираться. Вы бачите это? Мешать ничего не мешает, если что-то делать здесь. Что здесь делать, да? Хотя там есть задумки, что там будем делать. Так, ну, надо со стеклом, да, проверить. Стекло уже в 2 местах отколол. Вообще офигительно откалывается. Вот, уже есть. Мега плотно его сделал. Вообще я прям балдею. Ништяк. О, блин, пипец, в глаз попал. Ладно, камера села. Тут сейчас такие танцы с бубном были. Обварил я, значит, петли. И они просто перекосились так, что вообще... Блядь. Почему вот эти повело так сильно, я не знаю. Вот эти вообще согнуло. Вот шлифовал и там, и шлифовал и там. И вообще еле напялил их. Вот открывается, вот докуда. В принципе, и оно зажимает. Благодаря этому оно сюда наезжает, и как бы зажим. Все фиксируется. Я думаю, что так, наверное, я оставлю. Но если мне вдруг приспичит снять это, недолго стекла вытаскиваешь. Может, я их пока не знаю, пока. Можно вот эти вот, здесь я не хочу. Ну, как бы, так мне почему-то больше прельщает. Пока я сделаю еще вторую. Я офигею, вообще день провозился. Кропотливая работа. Но мне нравится, как она прям по-серьезному. Здесь пришлось кирпичи шлифовать. Понимаете, что плашмя все прижималось. В принципе, я доволен. At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away. Переделал я низ, петлю согнула, и я не смог так оставить, потому что я знаю, что потом выльется в хрен откровочный, называется. Да? Не отвалилось тоже хорошо. Прям там оттуда же, откуда и так. Эту более умело я сделал, но теперь фишка с обваркой. Более правильно. Так, ну что, обварили мы. Сейчас посмотрим. Ну пиздец, то же самое. Ну что, не прихватывал, еще чего тебе надо. Now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Все, я начал, похоже, 7:30. Еще не доделал. Хочу встать, посмотреть.
Как-то так. Надо это зафиксировать, это регулировать. Будет ништяк. Я все. Замерцала. Зарядка. Конец.